Ты яблоки привез на самолете из Самарканда, лютою зимой, холодными и зябшими в полете мы принесли их вечером домой. Нет, не домой. Наш дом был так далеко, что я в него не верила сама. А здесь цвела на стеклах синих окон косматая сибирская зима. Как на друзей забытых я глядела на яблоки, склоняясь над столом, и трогала упругое их тело, пронизанное светом и теплом, и целовала шелковую кожу и свежий запах, медленно пила. Их желтизна казалась мне похожа на солнечные зайчики была. В ту ночь мне снилось. Я живу у моря. Над морем зной. На свете нет войны. И сад шумит. И шуму сада вторит ленивое шуршание волны. Я видела осеннюю прогулку, сырой асфальт и листья без числа. Я шла родным московским переулком, и яблоки такие же несла. Потом с рассветом ворвались заботы, в углу пылал и колыхался чад, топили печи, в коридоре кто-то сказал: «Париамюру 50». Но как порою надо нам немного, среди разлук, тревоги и невзгод, мне легче сделал трудную дорогу осколок солнца, заключенный в плод.